36 часов без сна — это когда уже не чувствуешь ног под собой, а глаза слипаются прямо на ходу. Анна Сергеевна поднималась по ступенькам своего подъезда, как заводная кукла, опираясь на перила каждые 2 шага. В реанимации снова была жуткая ночь. 3 поступило после аварии, 1 инфаркт и вся смена на ногах без передышки. Руки до сих пор пахли хлоргексидином, а в ушах звенели сигналы мониторов. Ключ поворачивался в замке с трудом, пальцы дрожали от усталости. В прихожей стояли чужие ботинки, знакомые до тошноты. Валентинины. Анна поморщилась, но решила не обращать внимания. Пусть сидит на кухне с сыночком, пьет чай и жалуется на соседей, лишь бы не мешало спать. Но когда она толкнула дверь спальни, мир перевернулся с ног на голову. Под их семейным одеялом, на ее подушке, раскинувшись на всю кровать как хозяйка, мирно посапывала свекровь. Валентина Ивановна лежала в Аннином любимом халате, который муж подарил на прошлый день рождения, и даже во сне выглядела довольной собой. «Денис!» Анна рванула в гостиную, где муж уютно устроился на диване с подушкой и пледом. «Денис, вставай немедленно!» Он открыл один глаз, недовольно поморщился и потянулся. «Что случилось-то? Только заснул нормально. Ты чего кричишь посреди дня?» «Почему твоя мать спит в нашей кровати?» Голос Анны дрожал от возмущения. «Я работала всю ночь, спасала людей, а прихожу домой и не могу лечь в собственную постель. Ты в своем уме?» Денис сел на диване, почесал затылок и посмотрел на жену так, словно она спросила что-то совсем глупое. «А что тут такого? Мама устала, ей неудобно на диване спать в ее возрасте. А ты молодая, переночуешь где-нибудь. Не развалишься же от одной ночи без кровати». «Как это где-нибудь?» Анна почувствовала, как внутри что-то закипает. «Это мой дом, моя спальня. Я 36 часов на ногах, а ты предлагаешь мне ночевать на полу». Лицо мужа потемнело. Он встал с дивана и шагнул к жене. «Слушай, хватит устраивать истерики из-за каждой ерунды. Мать пришла к нам в гости, а ты устроила скандал. Ведешь себя как капризный ребенок, честное слово». «Капризный ребенок?» Голос Анны сорвался на визг. «Я капризный ребенок, потому что хочу спать в своей постели после суток в реанимации. Ты слышишь себя?» Денис махнул рукой, развернулся и направился обратно к дивану. «А тебя кто-то спрашивал мнение? Закрой рот и молчи. Не нравится? Можешь ехать к своей маме. Здесь мой дом, мои правила, и моя мать имеет право отдыхать в нормальных условиях». Эти слова ударили Анну как обухом по голове. «Закрой рот и молчи». После всех лет брака, после всего, что она для этой семьи делала, после бессонных ночей с больной дочкой, после стирок и уборок, после работы в 2 смены, чтобы помочь с ипотекой. В комнате повисла такая тишина, что слышно было, как тикают часы на стене. Анна стояла посреди гостиной и смотрела на спину мужа, который уже укладывался обратно под плед. Что-то внутри нее сломалось окончательно. Не треснуло, не надорвалось, именно сломалось с характерным хрустом. «Подавай на развод», — произнесла она тихо и четко. Денис замер. Плед соскользнул с его плеч. Он медленно повернулся к жене, и на лице его была такая растерянность, словно она только что сообщила, что прилетели марсиане. «Что ты сказала?» Голос его дрожал. «Я сказала, подавай на развод». Анна повторила громче, и каждое слово прозвучало, как удар колокола. «Завтра же иди в ЗАГС и подавай заявление». Мужчина вскочил с дивана, протянул к ней руки.
«Анечка, ты что? Ты с ума сошла? Из-за такой ерунды разводиться? Я же не со зла, просто мать действительно устала с дороги, и я подумал...» «Ты подумал, что жена должна закрыть рот и молчать?» Голос Анны звенел, как сталь. «Ты подумал, что мое мнение никого не интересует, что я должна жить по твоим правилам в доме, который наполовину мой». В спальне что-то заскрипело. Видимо, Валентина Ивановна проснулась от голосов, но Анна больше не смотрела в ту сторону. Она смотрела только на мужа, который стоял перед ней бледный, с широко открытыми глазами. «Но ведь можно же поговорить, все обсудить», — бормотал он. «Зачем сразу такие крайности? Мы же семья». «Нет», — отрезала Анна. «Семья — это когда учитывают мнение всех, а здесь учитывается мнение только твоей мамочки. Значит, семья у тебя другая». Из спальни донеслось недовольное ворчание, затем шарканье тапочек. Анна выпрямилась и приготовилась к новому раунду битвы. Валентина Ивановна появилась в дверном проеме, как грозная королева, в Аннином халате, со взъерошенными волосами и возмущенным видом. Она окинула взглядом гостиную, где стояли муж с женой, и недовольно подсокала языком. «Что за шум подняли, люди спят?» — проворчала она, поправляя пояс халата. «Дениска, скажи своей жене, чтобы вела себя потише. У меня сердце больное, мне противопоказаны такие стрессы». Анна медленно повернулась к свекрови и посмотрела на нее долгим изучающим взглядом. Валентина Ивановна стояла в ее халате, в ее спальне спала в ее постели и еще имеет наглость делать замечания. «Собирайся», — сказала Анна спокойно. «У тебя есть 5 минут, чтобы одеться и забрать свои вещи». Свекровь фыркнула и махнула рукой. «Да что ты, девочка, совсем голову потеряла? Какие 5 минут? Я здесь живу, это дом моего сына, и я имею полное право находиться здесь столько, сколько захочу». Анна направилась в спальню и начала доставать из шкафа вещи Валентины Ивановны. Свитер, юбка, туфли — все аккуратно складывала в сумку, которую та привезла с собой. «Что ты делаешь?» — вскрикнула свекровь, бросившись следом. «Руки убери от моих вещей! Денис, ты видишь, что творит твоя жена? Она выгоняет меня из дома!» Денис метался между спальней и гостиной, не зная, на чью сторону встать. «Аня, ну прекрати, пожалуйста. Мама, ты тоже не нагнетай обстановку. Давайте спокойно все обсудим». Обсуждать нечего. Анна продолжала собирать чемодан. «Ваша мама считает, что может диктовать правила в моем доме, а ты считаешь, что я должна закрыть рот и молчать. Значит, вам здесь будет спокойнее без меня». Валентина Ивановна попыталась вырвать свои вещи из рук невестки. «Да как ты смеешь? Я старше тебя, я мать твоего мужа. Ты должна меня уважать, а не хватать за вещи, как последняя». «А ты должна была уважать хозяйку дома». Анна не повышала голос, но в нем звучала сталь. «Спросить разрешение, прежде чем лечь в чужую постель. Но ты решила, что здесь можешь вести себя как захочешь». Между женщинами завязалась настоящая потасовка. Валентина Ивановна тянула свитер к себе, Анна — в сумку. Старшая женщина толкнула невестку плечом, так очнулась, но удержалась на ногах. «Денис!» — закричала свекровь. «Ты видишь, она руки на меня поднимает. На мать твою родную! Где твоя совесть?» Муж бросился разнимать женщин. «Хватит вам обеим! Аня, немедленно отпусти маму! Ты что творишь? С ума сошла совсем!» «Я сошла с ума?» Анна резко обернулась к мужу. «Твоя мать спит в моей постели, а я сошла с ума? Она носит мою одежду без спроса, а проблемы у меня с головой?» Из детской комнаты донесся плач.
5-летняя Ника проснулась от крика и теперь рыдала, испуганная происходящим. Анна на секунду замерла. Дочка не должна видеть такое. «Вот видишь?» Валентина Ивановна тут же воспользовалась паузой. «Из-за твоих истерик ребенок плачет. Какая ты после этого мать? Скажи на милость». Эти слова стали последней каплей. Анна схватила сумку с вещами свекрови и направилась к выходу. «Все, разговор окончен. Уходи сейчас же, или я вызову участкового». «Да как ты смеешь?» Валентина Ивановна побежала следом, цепляясь за дверной косяк. «Денис, ты допустишь, чтобы эта стерва выгнала твою мать на улицу? Где твоя мужская честь?» Денис растерянно переминался с ноги на ногу. «Аня, может, не надо так? Мама действительно может простудиться. Давай завтра утром спокойно поговорим». Анна развернулась к мужу и посмотрела ему в глаза. «Завтра утром ты идешь подавать на развод, как я и сказала. А сейчас решай. Либо твоя мамочка уходит, либо уходите вы оба. Третьего не дано». В квартире повисла гробовая тишина. Только Ника всхлипывала в детской, а за окном гудел ветер. Анна стояла у двери с сумкой в руках и ждала ответа. Ее лицо было спокойным, но руки слегка дрожали. Денис посмотрел на мать, потом на жену. В глазах его была такая растерянность, словно он впервые в жизни столкнулся с необходимостью принимать решения. «Ну и характер», — прошептала Валентина Ивановна. «Никогда бы не подумала, что эта Тихоня способна на такое». А Анна все стояла и ждала. И в ее глазах мелькнуло что-то новое, то, чего раньше никто в этой семье не видел. Решимость. Решение пришло само собой, как будто кто-то щелкнул выключателем в голове. Анна взяла сумку с вещами Валентины Ивановны, открыла входную дверь и выставила ее за порог. Свекровь ахнула от неожиданности, попыталась вцепиться в дверной косяк, но Анна была сильнее. Годы работы в реанимации закалили не только характер, но и мышцы. «Ты что делаешь? Совсем обезумела!» — вскрикнула Валентина Ивановна, оказавшись на лестничной площадке в одном халате. «Денис, ты видишь? Твоя жена выгоняет меня на мороз. Я могу умереть от холода». Денис бросился к двери, но Анна преградила ему путь. «Если твоя мать важнее жены, то живите вместе счастливо, а мне с дочкой здесь спокойнее будет». «Аня, послушай, давай не будем доводить до крайности». Он попытался обойти жену, но она стояла как стена. «Мама действительно может простудиться. На улице ноябрь, почти зима уже. Неужели ты хочешь, чтобы она заболела?» «Твоя мама должна была подумать об этом раньше, когда ложилась в чужую постель без спроса». Анна говорила спокойно, но твердо. «А ты должен был подумать, прежде чем говорить жене, чтобы закрыла рот и молчала». Она толкнула мужа за порог и захлопнула дверь. Щелчок замка прозвучал, как выстрел. За дверью тут же начался такой кошмар, что соседи выскочили из квартир посмотреть, что происходит. Валентина Ивановна колотила в дверь кулаками и кричала на всю лестницу. «Откройте немедленно! Я вызову милицию! Меня выгнали из дома родного сына! Это преступление! Где справедливость? Денис, сломай эту дверь, не будь тряпкой!» Денис стоял рядом с матерью в домашних тапочках и пижаме, дрожал от холода и умолял. «Анечка, милая, открой дверь, пожалуйста. Мы все обсудим спокойно, найдем компромисс. Но нельзя же оставлять людей на лестнице, соседи смотрят». Из квартиры не доносилось ни звука. Анна словно растворилась в воздухе. Валентина Ивановна металась по площадке, как тигрица в клетке, то и дело возвращаясь к двери и принимаясь стучать с новой силой. «Вот стерва!» — вопила она. «Я так и знала, что ничего хорошего от нее ждать нельзя.
Тихая, скромная, а как дошло до дела, показала характер настоящий. «Денис, ты мужчина или нет? Заставь ее открыть». Соседка тетя Клава из квартиры напротив выглянула в халате и тапочках. «Что случилось-то, Валентина Ивановна? Почему вы на лестнице в таком виде? Заболели, что ли?» «Да вот, невестка родная на мороз выставила», — всхлипнула свекровь. «Представляете, мать мужа выгнала из дома, а этот она ткнула в сына, стоит как истукан, ничего сделать не может». Тетя Клава покачала головой и скрылась за своей дверью. Через 5 минут из квартиры снизу выглянул дядя Витя, потом появилась молодая пара с 3-го этажа. Все переглядывались и перешептывались, но никто не предложил помощи. Денис попробовал дозвониться до жены по телефону, но она не брала трубку. Тогда он снова принялся стучать в дверь. «Аня, я понимаю, что ты устала, что я был неправ. Давай поговорим по-человечески. Ника же плачет, ей страшно. Ради дочки открой». Но ответа не было. В квартире стояла такая тишина, словно там никого не было. А на самом деле Анна сидела в детской на краешке кровати и гладила по головке заплаканную дочку. «Мамочка, а почему папа и бабуля кричат?» — спросила Ника тихим голосом. «Они поссорились с нами?» «Не поссорились, солнышко». Анна укрыла дочку одеялом. «Просто иногда взрослые люди забывают, как нужно себя вести в гостях. А когда им напоминают, они обижаются. А они больше не будут к нам приходить?» В голосе девочки слышалась надежда. «Будут», — улыбнулась Анна, «но только когда научатся вести себя хорошо». За окном уже темнело, а на лестнице все еще слышались голоса. Соседи расходились по квартирам, покачивая головами и что-то обсуждая между собой. История обещала стать главной новостью подъезда на ближайшие месяцы. Анна, наконец, пошла в спальню, легла в свою родную постель и впервые за много лет почувствовала настоящий покой. Никто не храпел рядом, не занимал ее подушку, не делал замечания по поводу включенного света. Тишина обволакивала, как теплое одеяло. За дверью все еще слышались приглушенные голоса, но она больше не прислушивалась. Завтра будет новый день, и что бы он ни принес, она встретит его в своем доме, по своим правилам. К 8 вечера за дверью стало тихо. Анна выглянула в глазок и увидела пустую лестничную площадку. Видимо, Денис с матерью все-таки ушли искать временное пристанище. Она вздохнула с облегчением и пошла готовить ужин для дочки. Около 10 вечера в дверь постучали. Тихо, почти робко. За дверью стоял Денис, один, с красными от холода щеками и виноватым выражением лица. «Аня, открой, пожалуйста». Голос его дрожал то ли от холода, то ли от волнения. «Я понял, что был неправ, совершенно неправ. Прости меня, я никогда больше так не буду говорить с тобой. Мама уехала к своей сестре Людмиле, а я хочу вернуться домой». Анна приоткрыла дверь на цепочку и посмотрела на мужа внимательно. Он действительно выглядел раскаявшимся. Плечи опущены, глаза просящие, весь вид говорил о том, что урок усвоен. «Входи», — сказала она наконец. «Но мы должны сразу договориться о правилах, по которым будем жить дальше». Денис проскользнул в квартиру, разулся и благодарно вздохнул, ощутив тепло родного дома. «Конечно, Анечка, какие хочешь правила. Я понимаю, что повел себя как последний эгоист. Целый день думал над твоими словами и понял. Ты была абсолютно права». Первое правило — Анна прислонилась к стене и скрестила руки на груди. «Твоя мать больше здесь не ночует. Никогда. Может приходить в гости, но только после предварительного согласования со мной.
и максимум на несколько часов. Муж кивнул так энергично, что, казалось, шея сломается. «Согласен полностью. Более того, я сам с ней поговорю, объясню новые правила. Она должна понимать, что у нас своя семья, и главное здесь ты». «Второе правило», — продолжила Анна. «Если ты еще раз при посторонних скажешь мне что-то вроде «закрой рот и молчи», я подам на развод без предупреждения. И неважно, расстроится ли при этом твоя мамочка или нет». «Я никогда больше так не скажу», — Денис шагнул ближе к жене. «Аня, я сегодня понял, какая ты сильная. Всегда думал, что ты мягкая, уступчивая, а оказалась просто терпеливая. Но терпение тоже имеет пределы». Следующие несколько дней прошли удивительно спокойно. Денис ходил на цыпочках, помогал с уборкой, играл с Никой, больше времени проводил дома. Анна наблюдала за переменами с удивлением. Неужели иногда действительно достаточно один раз показать характер, чтобы люди начали тебя уважать? А вот у Валентины Ивановны дела шли хуже. История о том, как она с сыном просидела целый день на лавочке возле подъезда, облетела всю родню со скоростью лесного пожара. Сестра Людмила, у которой она теперь жила, не упускала случая поддеть. «Надо же, Валя, как ловко твоя невестка тебя проучила. А ты все говорила, что она тряпка безвольная. Оказалось, характер железный, просто время подходящее ждала». «Да что ты понимаешь?» — огрызалась Валентина Ивановна. «Денис у меня добрый, мягкосердечный, вот она и пользуется его добротой. Настроила против родной матери, но даже родственники смотрели на нее теперь по-другому. Племянница Оксана, которая раньше всегда поддерживала тетю, теперь качала головой. «Валентина Ивановна, но ведь и правда неудобно получилось. Анна Сергеевна всю ночь работала, а вы в ее постели спали. Любая женщина бы обиделась на такое». Через неделю Денис пришел домой с новостью. «Аня, я устроился на дополнительную работу по выходным, грузчиком на складе. Хочу, чтобы у нас была подушка финансовая, чтобы ты не работала в 2 смены из-за нехватки денег». Анна подняла голову от книги, которую читала Нике. Серьезно решил. Работа тяжелая, устанешь очень. А дома дела тоже есть, которые делать нужно. «Справлюсь», — улыбнулся муж. «И по дому помогать буду. Хочу, чтобы ты знала, семья у меня одна, и это мы с тобой и Никой, а все остальные — родственники, которые должны уважать наши границы». Валентина Ивановна предприняла еще несколько попыток вернуть прежнее влияние. Звонила, плакала в трубку, жаловалась на здоровье. Но Денис был непреклонен. «Мама, если хочешь видеться с нами, приезжай в воскресенье на пару часов», предварительно позвонив и спросив, удобно ли нам, «а жить здесь больше не будешь». Первый визит свекрови после скандала состоялся через 2 недели. Она вошла в квартиру тихо, почти на цыпочках, поздоровалась со всеми вежливо и даже принесла торт из кондитерской. «Как дела, Ника?» — спросила она внучку осторожно. «Как в садике? Подружки есть?» «Хорошо, бабуля», — ответила девочка и тут же убежала играть. Анна наблюдала за переменами в поведении свекрови с внутренним удовлетворением. Никаких попыток указывать, где что должно стоять. Никаких замечаний по поводу готовки или уборки. Тихая, скромная, почти незаметная. Совсем не та Валентина Ивановна, которая еще месяц назад командовала в их доме. Вечером, когда свекровь уехала, Денис обнял жену за плечи. «Знаешь, Аня, я никогда не думал, что 3 слова могут так изменить жизнь. Подавай на развод». И все встало на свои места.
Анна прислонилась к плечу мужа и улыбнулась. Иногда люди понимают только жесткий язык. Годами терпишь, надеешься, что само рассосется, а потом понимаешь, надо действовать решительно. За окном шел первый снег, а в квартире, наконец, царили мир и уважение. Анна поняла главное. Иногда одного решительного поступка достаточно, чтобы все вокруг начали тебя уважать.